Вітаємо в нашій студії майстриню Кристину Голуб. Доброго дня, Кристина. Сьогодні будемо робити щось надзвичайне, так? таке сонячне, да. весняне, навіть вже до літа ближче. Да, так, як тепліє, хочеться чогось вже теплого, радостного, сонячного. Тому ми сьогодні будемо розписувати ось вот таку вот чашку. Є примір того, що ми будемо робити. Это техника горячей росписи. Существует вообще два вида росписи по керамике. Это холодная роспись и горячая роспись. Холодная роспись покрывается лаком, она не запекается, то есть она не проходит термообработку. Но ее чаще всего нельзя мыть. То есть и нельзя мыть в посудомочной машине и нельзя какими-то абразивными средствами. Э, наша роспись мы ее э, сделали, подсушили около 4 часов и потом поставили в духовку, где-то смотря какие краски берете. Это температура от 60 до 160 градусов. По времени, где-то на 30 минут. И наша чашечка выйдет вечную, так? С ней можно да, купить... Ее можно э, мыть как вручную, так и в посудомочной машине. Единственное, что нельзя это различные. Средства, которые вот, содержащие либо хлор, либо отбеливатели какие-то. То есть, когда вы будете чем дотереть, то да, действительно рисунок Оборажите. может очень быстро. Да. Краски мы используем немецкие. Это краски специальные по стеклу и по керамике. Их существует очень много разных видов. Можно смешивать между собой, но желательно смешивать те краски, которые одной фирмы. Так вы добьетесь действительно хорошего эффекта и не будет никаких непредсказуемых моментов. Нам понадобится несколько цветов для создания такой чашки, для создания таких рисунков. Щодо чашки, вона у нас керамічна і біла. Чи можна да. взяти прозору? Наприклад, да, можна взяти прозору чашку, також можна зробити в техніці вітража. А для цього нам понадобились бы контуры. изначально рисунок носится контурами, и потом мы делаем заливку уже цветами. и контуры нам нужны для того, чтобы эти цвета не смешивались. то есть эти краски они достаточно густые, то есть они плотно укрывистые, хорошо покрывают поверхность. А краски витража они достаточно, Розовый. да, они достаточно такие легкие а это уже иншая техника. Сегодня будем. Да, сегодня у нас э, обычная э, техника, стандартная роспись, то есть как мы рисуем на э, на бумаге, на любых предметах, на дереве, на пластике. Точно так же мы рисуем и э, по керамике. Можно брать, в принципе, чашки любого цвета. Можно брать темные чашки, но на них тогда э, рисовать э, либо контурами, либо светлыми какими-то белыми красками. Э, в любом случае для того, чтобы начать работу, нам обязательно нужно обезжирить поверхность. Это для того, чтобы краски хорошо соприкасались с поверхностью и не было никаких непредсказуемых ситуаций. Для этого мы можем взять и який спиртовый. Да, да. Сейчас у нас это мистер Мускул, он хорошо обезжиривает, не оставляет никаких разводов. Сейчас мы не будем наносить рисунок предварительно ни карандашом, ни переводить его. Но если э, у вас какой-то четкий, точный рисунок, и вам нужно, чтобы как на эскизе, так это и сохранилось, и на предмете, то э, либо это переводится, рисуется карандашом непосредственно на чашке или если у вас есть точный эскиз, он должен точно так же и остаться, то желательно использовать копировальную бумагу. Вы переводите, все это остается, вы наносите краски, подсушиваете около 6 часов, чтобы все схватилось, потому что если вы сразу поставите в духовку, то краски могут просто начать течь. Подсушиваете и легонечко потом вытираете водичкой всю эту копировальную бумагу. Краски на водной основе, поэтому разводятся они водой. Я отвечаю на гуашь, так? Да, кисточки мы будем использовать достаточно тонкие, это вообще линерные кисти для шрифтов, но ими очень удобно рисовать, ничего не заслоняет, и вы можете большой диапазон захватывать. Смачиваем в воде, не очень густо, так, чтобы вода не касалась, с красками не взаимодействовала, потому что потом... Действительно рисунок может очень быстро сходить, если мы очень много воды будем добавлять. Будем брать примерно по тому примеру, который у нас есть, делать пару на этой чашке, которую можно потом кому-то подарить. Так, сразу же мы начинаем с квиточки. Да, мы начнем, мы начнем с серединки, чтобы обозначить точно, где у нас будет находиться сам цветок. Пока мы можем держать так, как нам удобно, но когда чарк начнет поворачиваться, желательно вот эту вот сторону досушить, чтобы не было вот таких, вот там где-то прилипло, приложили и рисунка уже нет. То есть роспись очень. Как сказать больше стилизованная на любителя? То есть, вы можете пописать, поиграться сделать так, как хочется, то есть нет каких-то четких канонов. Вы как видите, как хотите, так вы будете делать. То есть выйдет в любом да, у всех? Да смывать. Если все что таки не удалось, эти фарбы смываются, так? Подорок? Да, вы можете, пока она не до конца высохла, вы можете смыть водой, или если у вас не получился какой-то определенный элемент. Вы точно так же можете быстро смыть его водой, промокнуть тряпочкой, чтобы не было никаких потеков, и делать заново. Этим и удобные такие краски, что вы можете их наносить, потом стирать, и в итоге все равно получите то, что вам нужно. Смешивается, как любая обычная краска для живописи. Можно делать и накладку цветов, но ну, это если вам нужна какая-то определенная роспись, вы можете делать по мокрому, э, накладывать один цвет, пока он еще не высох, накладывать за ним другой цвет. А когда уже подсох один колер, и мы хотим сделать какой-то акцент, мы можем по уже сухому, например, так, по две да. Так мы можем заработать какие-то акценты. Да, мы можем взять контуры, которые используются для декоративно-прикладного творчества. Они тоже есть по стеклу и керамике, и выделить какие-то моменты. Вот на этой чашке э, есть небольшие точечки. То есть то, что уже дает какие-то акценты на чашке. Это смотрится выразительнее и интереснее, если бы это просто у нас была обычная чашка. Для того, чтобы легче было, можно взять какую-то картинку, допустим, тех же настоящих подсолнухов, и вам будет э, легче смотреть э... И делать. Либо же стилизованный, если вы хотите, чтобы рисунок был э, очень стилизованный и в таком более в плакатном стиле, то вы можете взять уже готовую картинку, ну, допустим, там тоже векторное изображение, и вы можете уже с него э, либо перенести его, если вы не уверены, что у вас будет э, красиво, если вы сразу начнете делать красками, потому что не всегда это получается то, что ожидается. Поэтому можно делать по примеру работы. Ми зразу ж малюємо і пелюстки квітки, так? Ми да. не малюємо зразу всі серединки, потім всі квіточки. Ні, э, да, буде точно так же не влезть потім в це все. Тобто ми спочатку робимо одну частину, половину, желательно потім цю половину підсушити, і ми переходимо далі, тому що і рукою можна взятися, якщо дуже швидко робити, то може не дуже вийти. Ну, одну половинку, я гадаю, ми встигнемо показати нашим да, глядачам. Да. Изначально мы сделаем лепесточки одного оттенка, потом уже мы сможем выделить их, добавить немножко оранжевого, потому что если мы начнем сейчас добавлять, это будет и дольше, и такое большое скопление краски будет. То есть краска тоже все-таки нужно не наносить очень тонким слоем, чтобы практически там ничего не было видно, но и не так, чтобы когда мы поставили чашку, у нас это все плавно начало стекать, и пока высохнет уже весь рисунок был внизу. То есть и такое может быть, так фарба может потекти, требует да. быть Если вы знаете даже, что вы положили достаточно большое количество краски, оставьте ее в таком же положении, чтобы она так и высохла уже до того момента, пока вы будете ее запекать. У нас выходит же такое солнечко яскравое, да. Шовтенькое. Можно рисовать любые цветы, просто на данный момент это был самый достаточно такой простой вариант. Чтобы быстро успеть, быстро все показать. Еще кожаное мастеренье, котелька, начинаю работать, да. пробовала, и все вышло. Да, эти краски, те, которые у нас сейчас, они продаются поштучно Также можно приобрести краски набором. Это в основном идут краски российских производителей, это декола, они продаются в наборах, и вы можете сразу прийти в магазин и приобрести нужное да. количество да. тех цветов. Декола дает немножко другой эффект. А, немецкие краски все-таки а, гораздо лучше ложатся, прозрачнее ложатся. Так что до гелькости по листок. Это будь-яка, так? Да. Сколько в нас там помещается, столько да. мы умалюемо. Желательно так, чтобы все-таки на чашке не все подсолнухи были одинаковые, а все-таки и по высоте, и по их размеру была какая-то динамика. Тогда это будет рисунок будет смотреться более живым, более настоящим. Потому что если мы сделаем полностью одинаковые подсолнухи с одинаковыми лепесточками, одинаковыми серединками, будет смотреться эффект, как при печати. Когда один рисунок взяли, распланировали, и на всю чашку его напечатали. А у нас есть такая чашка уникальна, потому что сделана она. Да, поэтому вручную. она и должна все-таки смотреться так, что мы делаем это э, вручную и. Так вот такая сонечка вышла, покажите нашим глядачам. Да, Вот это это вот наш... первый этап. Да, так. вот Такой вот у нас получилось. Дальше мы можем добавить немного оранжевого цвета и выделить у основания лепесточков. Чтоб квитка стала объемнейшей. Да. Если вы видите, что слишком насыщенный цвет, вы можете разбавить его желтым mm -hmm. до получения... И мы промалевываем майже кожаную пелюстку. Да, возле основания mm -hmm. точно, потому что у нас там и темнее, и насыщеннее идут оттенки. так у нас появится какая-то глубина изображения. И подсолнух, даже несмотря на то, что он стилизованный, он все равно будет смотреться объемным. Так, а це найголовніше, щоб він був у нас об'ємний, гарний, щоб здавалося, що ми справді знаходимося десь у полі. Ну да. так. Щоб це не змовилося э, таким плоским, уж слишком плоским зображенням. Є, звісно, і такі роботи дуже цікаві, Все залежить від того, що ви хочете отримати. Але на тій той, на той частині, яку ви принесли, взагалі здається, що це фотокартка. Так, вони такі вони справжні, офісі, мабуть, працюєш, да, чашка, и такие объемные, як как справжні, и, когда сидишь в офисе, мабуть, и работаешь, то такая чашка солнечная радость. Так, она приносит такий позитивный настрій. Дальше мы можем поставить какие-то э, точечки, чтобы сделать край серединки более неровным, чтобы точно так же не было такого статического изображения. Вот я люблю фарба на фарбу, очень добра кладется, так она не смешивается да, да. сразу. Потому что у меня есть такая структура. Да. Структура. Так, и субъя. плюс из-за того, что мы смешиваем краски одной фирмы. То есть, если бы мы сейчас смешивали краски разных фирмы, у каждой фирмы она может быть немножко гуще, немножко реже. И при смешивании. Может быть, совершенно другой эффект. Все производители любых красок, что по ткани, что по стеклу, советуют смешивать между собой только одну фирму. Не добавлять. Если вы уже рисуете э, деколы, то вы рисуете деколы, не смешивая ее. С размером. принципово, когда мы купуем, фарба Да, желательно, да. Бывает такое, что когда вы покупаете, нет определенного цвета, но все равно тогда желательно его купить одним и одним его прокладывать. Дальше мы сделаем зеленые стебелечки. У нас несколько оттенков зеленого, так гораздо проще, чтобы мы не мешали сейчас. Потому что точно так же салатовой травяной мы можем смешать, но гораздо сложнее, если вы работаете дальше, вам это интересно, хотите в этом развиваться, то вы все равно это будете покупать в более большом количестве и потом... И будет декольком же можно да. их не смешивать, а просто накладывать одинаково. А взагалі можно оливцем промаливать? Вот вы казали, на все части можно, да? Да, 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 вы можете э, прорисовать тот контур, который нужен. В принципе, есть чашки, на которых это практически не видно. А есть чашки более рыхлой поверхности, на которой карандаш очень хорошо виден. Вы можете это все даже хотя бы наметить те же серединки, если вам сложно потом сориентироваться будет. Уже в салатовый мы можем добавить коричневый у нас получится более теплый э, такой травяной оттенок. Желательно использовать кисти разного диаметра, потому что для лепесточков нужно кисть чуть-чуть шире, для травинок чуть-чуть уже, потому что с одной кистью вряд ли получится справиться и сделать полностью весь объем работы. То есть мы взяли тоненький пензлик и будем промалевывать да, Сейчас уже немножко потолще, потому что мы будем листочки. делать да, широкие листочки и нужно это все ну, да. начать Малюем. Знову же та же самая технология, мы малюем одним колером, потом добавляем. Да, мы можем немножко Есть. смешивать на палитре, а можем уже э, смешивать на самом изделии. Чашка уживая в ваших руках потроху. Тоже желательно, чтобы все травинки и лепесточки имели разные оттенки. Так это точно так же добавит живовести. Не так, что вы взяли, допустим, две краски и двумя красками по очередности это все прокладывать. Когда вы начинаете это смешивать, это смотрится более природно и живо, чем если бы мы брали и одной краской это все делали. Вот у нас такие листочки разных цветов сразу. А Потом вы будете комбинировать. Да, можно доводить цвет. Это точно так же, если смотреть на картинку, те листы, на которые падает цвет, они гораздо светлее, возможно, теплее. Те листы, на которые, допустим, отдает сам оттенок подсолнуха, они могут зрительно оказаться гораздо теплее. Те, которые ниже, они уже будут более холодного оттенка. И точно так же, когда теплое находится рядом с холодным, то они друг друга дополняют и выделяют. Теперь смешиваем. Да, сделаем более такой насыщенный цвет. Если вы не уверены, что это получится сразу на чашке, вы можете прорисовать, чтобы набить руку, прорисовать это на листке бумаги. Тоже просто взять обычные краски или гош, или акрил. можете это все проработать, тогда вы набьете руку и уже сможете рисовать на чашке более уверенно. Дальше мы можем делать любые произвольные Травинки уже будут, так, чтобы просто задекоровать. Да, потому что э, все-таки, чтобы не прорисовывать э, листики, так как у идет стебель и весь в листиках, мы добавим э, каких-то травинок. Так, одна квиточка уже маже готова. А теперь мы декоруємо, щоб було поменше білих частин участий. Да, потому что если мы оставим возле земли белое, все-таки э, когда у нас в природе подсолнухи там и грунт, и небо, то есть какая-то це мы это не видим. А так как у нас будет белая основа, то это будет выбиваться и не настолько гармонично смотреться. Так у нас залишається небагато часу, але все ж таки мы еще встигнемо трошечки так малювати травки показати такий один елемент. Какой будет я потом повторю? Да, так этот этой да, элемент мы, в принципе, повторяем, изменяя э, его размер, э, объем. То есть принцип остается одним и тем же. То есть мы какой-то участок задекорировали. Добавили э, травинки до определенного момента и желательно э, не накладывать еще много слоев. То есть, если краска немножко подсохла, и вы начинаете накладывать следующий, э, не будет прозрачности, не будет легкой. То есть, краска будет забиваться, становится темной. То есть, вот как бы это то, что у нас такой первый а покажите, момент, вот который у нас получился. Э, дальше, но уже более на подсохшей. Раз покажи еще раз нашим глядачам. Вот такая виточка у нас вышла. Уже справде схожа она на натуральную. Да, и далее, когда у нас краски больше подсохнут, мы можем взять вот такие вот контуры. Контуры у нас как раз декола, так как мы их, в принципе, с краской не смешиваем, то нам без разницы их фирма. И вот как на этой чашке мы можем э, разными контурами... Циточка. Так, да, виділяйте, тоді з'явиться э, якийсь -то об'єм, і серединка она станет, э, более сочной. Я вам дуже дякую, Кристина, що ви нам показали. Я гадаю, що всі глядачі побачили. Вже після того, як висохне перша квіточка, да. так як вони зробили, вони зможуть поставити крапочки. Приходьте до нас ще зі своїми ідеями, ми завжди вам раді. Нашим Спасибо. глядачам я бажаю спробувати і гадаю, що у вас все вийде. Зараз для вас сюжет, а ми вже прощаємося і до наступного часу парад.